Все, третья часть. А, в принципе, он тут. О, сейчас. Такие пойдут? Да. Нет, сухие ищи, а эти такие гореть не будут. Вот, смотри, засохшие ветки. Полная? Там, блядь, бомжи спрайт с водкой смешивают. Вы помните, когда пришли, здесь двое были справа? Вот, теперь ломай. Добытчик от бога. Вот, заебись. Сухие ветки. Ща, знаешь. Сейчас попробуй со столиком сотворить. Сань! Вот, супер. Серьезно, Сеня, вот знаешь, вообще ёмный, без него что-то свернется. Вообще. Вообще, просто я не знаю, может, два что-то, но просто прям забесовало сильно конкретно. Надо это, только сейчас будет по ним не Если реально мне мой портфель жалко. Я просто не знал, что эти какие-то важные. Не, можно, блин, знаете, как сделать? Короче, найти два толстых бревна, на них положить несколько бревен других и на них поставить. У меня была такая идея, я вот знаю, что хочу сделать. Блять. Сейчас чтобы вот это вот не паутина. Подчиняйся. Все, хорошенько, достаточно. Пойдет, как огонь пойдет, это засыхает, и дальше поливать не Ну что, ставим прогорать? сейчас засыпем угли, сейчас засохнет все. Да как ты мне машину пытался Не, мы вначале ветки, потом угли. Да я вот эту поебаться сфотографирую. Мама спрашивала, что вы будете шашлык жарить? Если вам В я. воде. Если вам Кстати, я. да, дай-ка просто сниму то, что у нас получилось. Мангал какой у нас. Интересный. Да, такая конструкция. Божественная конструкция. Просто божественная. Мне как завоняло-то сразу. А это, кстати, даже не как бензин, мы когда обычно ходим. Бьем. Наш мангал. Хуйня. Норм, норм. Все на место. Ой, блин! Че, кто будет? Давайте я. А, ну как хочешь, Сань. Да я это буду на камеру снимать. Без перехвата не перебудили. Ой, нихера быстро, нормально. Лех, отойди, а. Туда. Бля, эта хуйня так воняет сейчас. Нет, стрёмно. За что? Тут веток нету. Лёва, Уголь высыпайте, сейчас все сгорит уже. Сейчас, подожди, ладно. Я просто буду выбросить. там Можно просто пока... Лех, давайте кто-нибудь это, помогите мне сделать этот, ну... Вас снимает скрытая камера. Сейчас пойду с братаном поздороваюсь. Здорово. Че? Такая же у тебя судьба, да? Ты свой можешь тоже поставить, оператор. Сеня, у меня батарейка выдержит минут
40, не больше. При такой А у меня скорости. КП еще есть. Я поэтому тебе и говорил. А я поэтому и взял, что я знаю, то, что он продержится максимум Просто. 2 часа. Вообще На место реал классное место. Ну что, будем засыпать? Да, давай. Только это. Аккуратнее, да. Давай я засыпаю. Ну, ты стой. Вот сюда. Да, я просто сразу пакет туда кинул, да и все. Здесь не надо. Горит все, побольше броски или что как. Я предупреждал, что это тупо. А мы же сейчас польем. Ебать дыма. Только аккуратнее. Ты красава, все Все. Погодь, ну да что, хватит. Да хватит. Блин, уголь дрянной, вообще мелкий такой. И потом его и потянет. Ну, когда уже начнет гореть, вы не подливайте хороший. Шпроты, наверное. Надо сверху еще веток накидать. Поджигал машину. Радиатор, видишь? Какую я машину поджигаю? А, в GTA. Ой, точняк. О, давай. Еще надо было газету взять в этом Дикси. У меня дома, знаешь, сколько газет? Хотели посмотреть. Да, мне, пожалуйста, скидки буду раздавать. Так, Все, сейчас. Сейчас разгорится. Что ты хотел? бля, это бензин. Ну там его нет. Бензин дорого, кризис. Газ просто кинул. Да? Надо подлить, чтобы она... Погодь. Подольешь. Рэмбо. Ты вот эту полей бумагу. Ебать, какая Все, коричневая. все. А, дай-ка там. Я отвечаю. Проблема, что боковую палку немного побил. Какую? Вот ближний к тебе. Что делаешь? Фикус не. Ёб твою Ник, мать. не надо тут. Ребят, надо его весь сушить. Его весь начал гореть. Реально весь? Его весь надо сыпать. Ну так, там они маленькие, они сейчас потом толкают. Ладно, давай. И вообще говёный уголь, видишь какой? Ну, блин. И заново расти. Дай пакет порву пока. А ты Поли. Не, ну вообще задумка вот бумагой вместе польешь. Ну, факт. Да просто браслеты будет выход. Все. Готово. Там все вылил. Все, пиздец. Все, что ли? Давай. Ладно, все, так давай. Сейчас еще спички резко закончатся, не зажгался. Ну, закончи. Ты так думаешь? Вот палочкой вот бумажку поставить. Давайте. О! Ну, правильно, все бутылку долил. Так бутылку не кидайте сюда. Бля, палка. Сука, воду достань на всякий случай. Воду достань. Вон у тебя справа, под боком прям. Да, давай. А так не у меня вода. А, у меня вода. Достань. Давай. Леха! Хорош. Есть, сейчас там в этот скину сразу. Где у тебя?
Давайте соус сделаем, а. Стив, помоги мне. Перед носом пролетело, что понимаешь? Чай, ну. А я на... Ну чё, по-моему, все плохо, нет? Мне кажется, надо мелких веток подкидывать. Или горит. Или горит. Давай мелких веток, а то, по-моему, сейчас все прогорит и вообще там ничего не будет. Огонь-то сам по себе, угли-то гореть вряд ли будет. Ребят! Бей! За розжигом сгоняй! Потухло все. Сам сгоняй. Мы стол нашли. Да ладно. Давай тащи. Вы... Давай. Хренасик, красавцы вообще. Да просто трамплина больше нет. Сеня, у нас потухло. Все потухло. Бля, реально такие, как... Я не знаю, вы ушли куда. Все, бля, все нахуй пошло. Я тебе говорю, жидкости больше нет. Ну, давайте двое съездят. Ехали куда-то. У нас весь день, ребят. Все через жопу 3 бутылки покупать надо, сейчас будет еще. У нас сейчас сколько? 400 рублей. Нам еще 4 бутылки хватит. За сколько? Не 400. Не, За 300. 300, да. Ну что, кто поедет? А тут где-то ближе. Слушай, а там... Там, там закрыто. Давайте другой берег попробуем. Не, просто реально все потухло. Да, у вас розжиг есть, киньте нам. Сейчас плаваем. Нет, тут недалеко до Не, ну мы гранату... Мы машинку-то не отправили даже. Вот тут еще торгем. Нихера ты все вылил, а? Потом лопату подметаем. Че, Мих, погнали в дикий манер, нет? Давайте, двое человек садим. А двое должны загнать. Саня, я думаю, должен загнать. О! Я только что сказал. Что, не горит вообще, да? А мне спички. Сломали трамплин, сделали стол. Что вы делаете? Они пытаются прыгать с орда. Ты что ты творишь? Вот пока. Спички у кого? Сень, где спички? Заки дома. Я не хочу. А вот она. Пойду репортаж сделать. Ну, короче, пиздец, все это потухло все. Вот. Все. Лети, ну хороший клиник, да, реально. Что ты там творишь?
едем мы в дачу, да? Да, и Сейчас мы в дачу сразу, мы поедем. Справа, правильно будет дача. Вам надо выехать в дачу, там где шлагбаум, где Ну вот стоим мы у шлагбаума, ты вот просто дальше объясни. направо, Направо это... направо, вот через такой проезд, там где спуск воды идет с плотины. Ну я понял, выйдем к И остановке. к остановке и налево магазин прям сразу. А, вот в эти дома, где фитнес Да. там еще. А, тут видите, проехать вообще без города. Так, Миш, хорош хренью страдать, погнали. Ты понял, где ехать? Знаешь, на вот где остановка там? Бля, может пешком как-то ходить? Подниматься там, подниматься как-то. У нас здесь город не будет. У нас будет одна горка. Только одна. Дом ее объехать можно. Дождь! Блять! Да ладно, дождь! Как круто! Теперь точно без розжига никак. Сань, не знаю, прикрой собой. Сядь на него. Давай вот эту возьмем. Или... Она все равно не горит. Пока заставим просто от дождя. Так, пока дождь.